Ви дивитесь місцеві новини у жовтоводців. Є багато думок щодо того, як покращити життя в місті та зекономити бюджетні кошти. Сьогодні до нас у редакцію завітав активний мешканець міста Андрій Назаренко. У нього є пропозиція, як ефективно та дешево обігріти навчальні заклади взимку. Отже, слухаємо: я би хотів виступити з пропозицією, з яким я з сентября місяця. тревожу нашего голову и надеюсь на здравый смысл нашего населения перед отопительным сезоном утеплиться и обогреть своих детей и учебные заведения. То есть для наглядности я хочу привести некоторые цифры. У нас Учебные заведения, которые обеспечены уже котельнями и используют природный газ, они в среднем затрачивают на свой обогрев, и опять же это сжимается бюджетом, то есть все равно они экономят на тепле, и наши дети ну, меньше получают тепла, скажем, и удобства. Для примера гимназия газ использует на сумму 549, ну тут 549 800, тут 550 тысяч гривен она использует газа за отопительный сезон. Третья школа использует 500 тысяч, Девосвит 498. То есть это говорит о том, что газ не такой уж дешевый на сегодняшний день, и мы платим все в Россию. На сегодняшний день у нас тополями зарос город, это уже не секрет, и перейти на отопление на твердые виды Палыва, но ну это на древесину. Ну, я для примера скажу, завод Сумы выпуск, продает котлы для древесины 300, на 300 киловатт, в цене 112 тысяч гривен. То есть практически для школы 300 киловатт должно хватить с головой, а поменять в котельне два котла, которые на сегодняшний день у нас в котельнях стоит по два газовых котла, один запасной, один рабочий. То есть если один заменить на котел на твердое топливо, бюджет уже запас получает 400 тысяч. Я думаю, за 400 тысяч гривен э, наше зеленое хозяйство э, обеспечит э, ну, древесиной от тополей две школы таких. Э. Ну и, соответственно, можно просчитать и э, э, выгоду с того, что... Э, этот газовый котел, который уже освободился, он может идти в другое дошкольное учреждение, которое тоже уже платит теплосети, тоже в пределах 500-700 тысяч. Здесь будет работа и для зеленого хозяйства в отдельности, и для его развития, и для того же ЖЭКов, ПЖРО. Чтобы не везли эти деньги, а так мы платим, вот где-то прозвучала цифра, Тарасенко сказал, что дерево завалить полторы тысячи стоит. То есть, ну это туда входит спилить его, попилить на кусочки и вывести на мусор, заплатить еще, ну скажем, нашему чистому мисту за сохранность этих э, твердых отходов и так далее. То есть, а это в принципе чистые деньги, чистый доход. То есть пару миллионов мы свободно можем вкинуть в рабочие, ну как сказать, в рабочие процессы, в отопление наших детей. Мы не будем экономить для детей тепла. То есть вы считаете, что эта сумма, 1500, тысячи, она окупится, так? И действительно, место закономы. Да, оно, Пять раз будет. Вы, э, все равно на сегодняшний день нам выгоднее использовать древесину, чем э, по 7 тысяч за куб платить за газ. И я хочу интересную э, информацию рассказать для людей. Вот многие думают, что тополя это ну как пух бросил, он моментально как спичка загорел. Э, есть интересная информация, допустим, по... Э, Весу одного куба дуба он весит 700 килограмм, а куб тополей весит 500 килограмм, куб сосны весит 600 килограмм. То есть в принципе, это породы деревьев ну, не намного отличаются. Ну, пусть на 20% нам надо будет больше срезать, ну, скажем, опять же, не срезать тополей под корень, а именно уменьшить их до безопасного там, высоту, uh -huh. там, до 3 метров, там, до 4. А все это использовать для отопления. Учебных заведений. Тут же можно и подкрепить и МСЧА тоже. У нас уже давно планировалось ее перевести. Я думаю, там уже и проект есть. То есть, в принципе, этот проект переиграть на ну, тополь. Там возле каждой школы у нас по 30-40 тополей растет. Возле тоже же МСЧА там 40-50. То есть, это уже на полсезона. Это даже не полторы тысячи, а завалить дерево там, ну... Uh -huh. Когда оно не мешает и не надо его никуда транспортировать, но это будет в пределах там, я не знаю, 10-15 литров бензина и работнику заплатить за то, что он порежет на кусочки, даже тут же рядом складывайте и потом давайте в топку. Дрова есть, где и прятать и сушить, и большая территория есть. То есть лишь бы желание власти сэкономить и дать заработать нашим жителям города. А вы зверталися уже до міського голови голова? Да, я в сентябре приходил, ну тогда вопрос стоял о том, что голова должен был привыкнуть к власти и к управлению. Ну. К этим всем проблемам аккуратненько мои листочки сложил пообещал рассмотреть этот вопрос и в дальнейшем направить к милюшка с милюшкой мы уже на протяжении полгода общаемся но ну, у нас комплексные там встречи вся инициативная mm -hmm. группа дает много предложений но ну, мы посмотрели даже отчет меского головы то что ну, то что в городе сделано то есть я понял он жаждет помощи но не знает от кого А тут ви якраз запропонуєте Так, да, ми з удовольствием йому море пропозицій дадим, которые ефективні і вигідні для нашого міста. Ну що ж, дійсно цікаві пропозиції? Сподіваємось, міська влада почує народну думку та використає її на благо міста.